Молодой человек, Игорь, который мечтал об автомобиле с детства, долгое время работал на двух работах, откладывал сбережения и, наконец-то, купил долгожданное транспортное средство. У парня были водительские права, и он иногда подрабатывал таксистом в разных службах и имел достаточный стаж вождения, поэтому с полной уверенностью сел за руль нового красивого авто. В свой выходной молодой человек взял собаку и отправился на речку, чтобы получить удовольствие от управления новым автомобилем по трассе и от природы, которая начинала готовиться к зиме. На следующий день утро оказалось бодрящим, потому как молодой человек с отдыха вернулся поздно, лег спать, когда стрелки часов давно прошли полночь, и, конечно же, проспал работу. В доме царил настоящий хаос, летали вещи по комнате, он искал носки и сделал последний бутерброд на двоих. Игорь очень любил своего четвероногого друга барона, с которым делился последним куском хлеба. Почесав собаку за ухом, парень отправился на работу. С пониманием того, что даже поездка на личном автомобиле не спасет его от опоздания, он позвонил начальнику и предупредил его о сложившейся ситуации и довольно быстро двигался в сторону работы. На очередном светофоре молодой человек остановился и с нетерпением ждал, когда красный свет переключится на зеленый. Наконец, считанные секунды прошли, и парень, нажав на газ, сдвинулся с места. В этот же момент он почувствовал столкновение. Оказалось, что во время остановки, пока все люди переходили по пешеходному переходу, собака также решила перейти дорогу. Но, увы, она была маленькой и появилась словно из ниоткуда, поэтому Игорь не увидел ее, идущую возле бампера авто. Выбежав на улицу, молодой человек увидел лежащее в нескольких метрах от машины тело сбитой собаки. Он подошел к ней, чтобы осмотреть и, возможно, оказать помощь, но понял, что удар был настолько сильным, что животное не смогло его выдержать. Тогда он вернулся в машину, взял подстилку, завернул бездыханное тело в нее и увидел, что сбил кормящую мать. Игорь отвез ее в лес и похоронил. На работе он получил выговор за опоздание и начал свой трудовой день. Всю смену молодого человека не покидали мысли об утреннем происшествии. Где собака могла жить, где искать ее щенят, ведь в том месте, где он ее избил, рядом не было заброшенных домов. Наконец-то, закончив работу, мужчина сорвался, прихватив с собой картонную коробку, и отправился на место происшествия. Долгое время он бродил по закоулкам, спрашивал у местных, не видели или не слышали они писк щенков, но никто ничего не знал. И когда молодой человек уже отчаялся в поисках, потому что понимал, что бедные щенки остались без мамы по его вине и могут умереть от холода, хоть на улице еще стояла теплая осень, к парню подошел подросток лет 12 и сказал, что знает, где можно найти щенков. Оказалось, что где-то метров 400 от места есть небольшой заброшенный домик, в котором и жила вместе со своим выводком красивая и умная дворовая собака. Мальчишка, идя со школы, иногда подкармливал их. Подойдя к необходимому дому, Игорь увидел, что в углу давно заброшенного и наполовину разрушенного строения на старой куртке сидят три красивых разноцветных щенка. Они не встают, потому что ждут маму, громко лают, просят кушать и растерянно виляют хвостами. Молодой человек поблагодарил парнишку за помощь, взял маленьких сироток на руки, отнес в машину и положил их в заранее приготовленную большую коробку. По дороге домой он заехал к ветеринару, чтобы узнать, сколько месяцев его новым друзьям и чем их можно кормить. Врач осмотрел три непосед, которые постоянно убегали, лаяли, иногда скулили, потому что хотели есть. Доктор провел тщательный осмотр и сказал, что все щенки здоровы, рассказал подробно об их рационе питания и назначил витамины, так как маленькие комочки были достаточно худыми для своего возраста. После посещения ветеринара парень зашел в зоомагазин, купил все необходимое для новых питомцев и барона, после заехал в супермаркет, чтобы купить на последние деньги немного еды для себя. Парень приехал поздно вечером домой и, выйдя из машины, наткнулся на осуждающий голодный взгляд своей собаки, а когда пес услышал писк щенков, он бросился в сторону выставленной из машины коробки. Хозяин овчарки испугался, что она может навредить чужим щенкам и будет ревностно к ним относиться, но удивился, как взрослый пес вытащил три красивых дворовых собачек к миске с водой.
Пока маленькие разбойники были под присмотром взрослого пса, Игорь пошел в дом, открыл вкусные консервы и разложил их в 4 миски. Выйдя на улицу, он поставил еду перед каждой мордой и смотрел, как малыши набросились на желанную и такую вкусную пищу. Пес, удостоверившись, что каждый его воспитанник поел, тоже подошел к своей миске и принялся за свой ужин. Ночь прошла довольно беспокойно. Парень долгое время не мог уснуть. Он постоянно вспоминал собаку, которую сбил на дороге, утешал себя тем, что не бросил замерзать ее маленьких щенков и что его четвероногий верный друг – отличная нянька. В эту ночь все питомцы ночевали в доме. Они громко лаяли, играли и порой мешали Игорю, но он не ругал их, а радовался от того, что спас и дал крышу над головой 3 бездомным щенкам. На следующий день молодой человек встал рано утром, накормил животных и отправился на работу. Теперь он ехал еще осторожнее и смотрел внимательно по сторонам. На работе был взволнован и переживал за маленьких щенков и барона, который неожиданно согласился взять на себя ответственность быть отцом. Приехав домой, Игорь обрадовался картине, которую увидел на пороге. Возле входной двери спал огромный пес, а по нему бегали 3 маленьких пушистых комочка. Уже через месяц исхудавшие маленькие собачки превратились в красивых упитанных щенков, которые радовались этой жизни, заботливому отцу-барону и доброму хозяину, который регулярно их баловал. Время шло, собачки подрастали, поэтому хозяину пришлось задуматься о том, чтобы их раздать в хорошие и надежные руки. Ему было жалко прощаться с новыми членом семьи, но мужчина понимал, что 4 взрослых собак он не сможет прокормить. Через пару месяцев щенки уже крепко стояли на лапах. Для 2 мальчиков Игорь нашел хороший дом, иногда приезжал проведывать. Девочку он назвал Анфисой и оставил себе, так как увидел, что когда он отдал 2 щенков, барон начал скучать по своим приемным детям. Чтобы не делать больно лучшему другу и себе, он решил оставить маленькую красивую девочку, которая завораживала своим взглядом. Год спустя из маленьких щенков выросли взрослые большие псы. Анфиса так и осталась для барона дочкой, за которой он постоянно присматривал, ухаживал и порой защищал на прогулке от прохожих. Игорь получил довольно болезненный, но ценный урок и был рад, что приютил маленьких щенков и нашел новых верных друзей. Дорогие зрители, если вам понравилась эта история, поставьте, пожалуйста, лайк и подпишитесь на канал. У нас много интересных историй про животных.